Доброе утро всем, кто только к нам присоединился. Я напоминаю, что сегодня четверг на дворе. А если у нас четверг, то у нас обязательно в гостях наши друзья из точки доступа. Добрый. Мы их уже вам показывали, теперь ближе с ними пообщаемся. Вперед. Ближе. Оксана Гуцелюк, редактор «Воденничьего объединения. Точка доступа» и Алла Зейфорд. Это редактор сайта «Точка доступа». Ну, а мы маем досье. Вот, она не забыла и дивимся, об этом. И дивимся сейчас досье. А я готовлю кофе. Оксана Гуцалюк народилася 12 травня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблений письменник Михайло Булгаков. Улюблена книга Майстер і Маргарита Захоплюється вирощуванням кімнатних рослин та колекціонує ручки. Улюблене місце власна дача. Домашня тварина акваріумні рибки. Заміжня виховує сина. Алла Зейферт народилася 23 жовтня в дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга Артур Дойл про Шерлока Холмса. Захоплення подорожі. Улюблене місце вдома. Домашня тварина Кіт Свисток. либо говорит бізумалку, лібо молчить. А ми сьогодні будемо говорить о. вещах, которые интересуют кировоградцев, и о инновациях в точке доступа, которые нас всех ожидают. Давайте о новом номере. Я да, так я подозреваю, думаю, что... это уже традиционно. У нас такая с вами телевизионная газета «До кавы». В новом номере мы прекрасно, кстати, когда его готовили, понимали, что люди действительно очень устали от выборов, люди устали от этих... Программ, кандидатов, компаний и так будет. далее. Поэтому мы постарались, честно говоря, сделать э, эту порцию информации э, с одной стороны насыщенной, а с другой стороны довольно лаконичной. То есть, в принципе, есть э, результаты выборов и есть э, довольно большой блок о том, что, собственно, происходило 26 октября на избирательных участках Кировоградщины. То есть вот этот информационный блок, э, он есть у нас само собой. Но, конечно же, содержание номера на этом не исчерпывается, потому что, опять же, людям нужно давать качественное чтение, качественное, содержательное, информативное. Поэтому, во-первых, мы подготовили довольно обширный материал по реформам, которые нас ожидают, и сможет ли Украина вообще осуществить эти реформы в частности, реформу правоохранительных органов. То есть мы привлекли экспертов то есть и руководство силовиков нынешние действующие, и людей, которые уже прошли эту школу, и адвокатов, и правозащитников, чтобы они сориентировали наших читателей, будет ли после реформы эта система эффективна и будет ли она защищать их права. Коснулись Естественно, зима наступает как обычно неожиданно, особенно особенно неожиданно она наступает для тех, кто не может себе позволить пережить ее в тепле, потому что, к сожалению, Кировоградчина единственный областной центр, у которого до сих пор нет приюта да, для э, людей без определенного места жительства. У власти на этот счет свои соображения, у общественных организаций на этот счет свои соображения. Мы пошли дальше. Наш корреспондент, скажем, агент влияния опустился на самое дно, пришел к этим людям и спросил, как они будут зимовать. Ну, что они ответили, ну, если э, там не все можно было из соображений цензуры печатать, ну, а все остальное можно, собственно, в свежем номере точки доступа прочитать. За Закинула, слушайте, вот при -при приманку, а я ты сиджу, а я думала, зараз же расскажут, что же они отправляли сиджочек, а Не, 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 не расскажем, если, да. если, если, если об этом в газете печатать нельзя, то по телевизору об этом точно нельзя. Я же на заседан цензурный слайд. Не, ну, вы хоть запикать можете, а у нас без вариантов только просто не давать, или давать все. Виде. Но это не главное. Я считаю, что главная информация номера, она у нас есть, и с ней тоже можно уже сегодня ознакомиться, хотя бы потому, что мы расскажем об этом сейчас. Тем более мы говорим сейчас об инновациях. Наша главная инновация для вас сегодня это то, что точка доступа переходит в электронный формат. То есть вот этот номер, который сейчас мы презентуем, это последний бумажный, кстати, будет раритет, поэтому кто найдет, хотел сказать. сохраните где-то в рамочку, в папочку и так далее. И, может быть, через какое-то время мы созреем для того, чтобы объявить этот номер в розыск, ну и дать за него там холодильник какой-нибудь или еще чего-нибудь. С чем повязано? Не читают газеты? Не потребна газета? То читачи больше все-таки до интернета тяжеют? Дело в том, что э, такая тенденция уже давно во всем мире наблюдается. Я не знаю, к сожалению, или нет. Хотя говорят, все, что не делается, все к лучшему. Но мы не сумны. Да. Мир, мир все больше становится виртуальным. Понятно, что, допустим, до кавы это всегда свежая газета, mm -hmm. это лучше, чем на планшете где-то пальцем двигать. Логично. Если разделишь каву на планшет, то очень дорого. Если на газету, то дешевше. То есть, да, мы на платформе нашего действующего сайта доступ.com.ua, не забудьте, пожалуйста, делаем полноценную информацию он аналитический портал, в котором будут не только новости, но в принципе все остальное. То есть вся надежда у нас в этом плане на Аллу. Она расскажет подробнее. Алл, э, все секрет. Э, в связи с переходом таким полномасштабным точки доступа в интернет э, усложнится твоя работа? Увеличится объем? Я не думаю, что увеличится кардинально. Дело в том, что часть сотрудников, которая была задействована при подготовке материалов в печатной версии, они будут помогать теперь на сайте. Будет больше времени и возможностей, так сказать, на сбор полезной информации. К тому же еще один человек будет... Скажем так, вести аналитическую сторону наполнения нашего ну, сайта. Ну и не один. скорее ну, да. всего, эта группа будет аналитическая. Ну и я вот как бы непосредственно, как и раньше, буду больше отвечать за новостное наполнение его. Сайт останется прежним по дизайну, но там появится больше таких, скажем так, возможностей для интерактивного общения с читателями. Всякие <клево> стримы, видеоконференции, чаты, возможно даже блоги у нас появятся на сайте. Ну и, в принципе, это будет интересно нового, я думаю, мы придумаем все-таки какую-то изюминку, которая еще не была в информационных порталах нашего города. А чем-то принципиально ну, отличается... Общая идея, я прошу прощения, общая идея, да, это не ходите по другим сайтам. Все у нас все в Да больше оставайтесь. А чем-то принципиально отличается формат подачи в печатном виде от подачи в электронном виде? Одной и той же информации или в принципе нет? По большому счету отличается незначительно. Абсолютно незначительно. То есть наши читатели э, и почитатели бумажного варианта э, ничего абсолютно не потеряют, потому что, опять же, э, я повторюсь и дополню Аллу, что это не будет лента новостей, э, короткие оперативные да, сообщения, как мы, собственно говоря, привыкли да, работать на э, сайтах и работать с сайтами. То есть будет довольно значительный аналитический блок, который будут вести те же журналисты, которые работали над этим направлением и в газете, и в бумажном варианте. То есть такие будут основательные исследования и расследования. Естественно, оперативная информация, опросы и так далее – это стандартные электронные варианты. Ну вот то, что касается, то, что ценнее всего в газете, то мы переносим на сайт, поэтому повторюсь – мне кажется, все, что не делается, все к лучшему. Ну, тем более, и тем не тем ходите более... по другим сайтам. Тем более, можно в газете не подкрепишь ссылочкой на видео, на какой нибудь напрямую речь. И тут оперативность подключается. Можно сразу, очень швыдку опубликовать какую-то новину. То есть наши читатели не будут ждать от нас свежей порции информации или относительно свежей раз в неделю, потому что сейчас, и вы прекрасно это знаете, любая информация устаревает буквально через пять минут, и мы не можем себе позволить держать наших читателей в напряжении неделю чтобы сообщить им то что они должны знать сейчас и сделать уже какие-то выводы чтобы им жить дальше уже с этой информацией вот таким образом плюс мы остаемся в карнете Корнет нам по-прежнему будет помогать привлекать как можно большее число посетителей И я думаю, что и это очень оживит и нашу интерактивную часть. Ну да, с газетой важко с интерактивом. Тут единственное, что телефон, только подзвонить по телефону. Тут можно в любой момент написать. То есть можем спокойно э, при здравом уме, трезвой памяти и доброй воле проводить, допустим, видеоконференции ну, в студии Рынковой КАП. О, чудесно, я Отлично. За. Мы же все равно каждый четверг будем встречаться, и, может быть, все-таки разовьем наше сотрудничество не просто до гостевой площадки, а, может быть, действительно какие-то будем делать короткие рубрики, которые будут связаны с информированием. Помимо выпуска новостей, можно будет делать хотя бы, я не знаю, каждую пятницу, например, какую-нибудь там тему недели или основные темы недели. Ну, об этом можно говорить бесконечно. В любом случае, у меня есть подарки, как всегда, для наших гостей от нашего партнера. И не забудьте, сайт, его адрес остается прежним доступом. Мы об этом будем постоянно напоминать. Каждый четверг, друзья, вам смогу вкусные подарки. Спасибо, да? Будьте в курсе событий. Читайте точку доступа, смотрите Ранкову каву и не переключайте канал.